Сама процедура принятия этого закона была абсолютно, ну, совершенно плохой. Да? Как, каким образом принимался этот законопроект? С выключенным плохой, да, отвратительный, а, с выключенным таблом. Такого не должно быть. И, ну, на самом деле у меня был была абсолютно нормальная реальная возможность не голосовать за этот законопроект до начала заседания. Пришел Виталий Кличко и говорит о том, что, друзья, вы хорошо владеете ситуацией, вы понимаете, да, что происходит. По сути, по совести. А теперь вот, собственно говоря, ну почему я за него голосовал? Кстати, вот я часто оказываюсь на эфирах, где все народные депутаты, Свобода, Батькивщина там и так далее, говорят, нет, не, мы не голосовали. Но, конечно, конечно, никто уже не признается. Как ты проверишь, естественно, все сейчас будут говорить, что, что они не голосовали. А, Но хиба на сайте Но... Верховной Рады не можно подавать кто, как не, это пропускал за Нет, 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 это таимное же было таемное голосование. голосование, закрытое заседание. Поэтому... закрытое? Поэтому... Закрытый... Да, ну, вообще, я так понимаю, на любых закрытых заседаниях нельзя посмотреть, кто как голосовал. Ну, наверное, какие... будут бюллетенями ближ... на но, но, но тем не менее, я вообще считаю, что те 277, те 277 народных депутатов, которые голосовали, а, голосовали а 200 голосовали? абсолютно верно, а 277 это практически Такое, конституционное большинство да. реально должны признать, что да, мы голосовали, и четко мы должны найти эти 277 фамилий. А теперь вот конкретно, ну почему я голосовал за этот закон? Я, наверное, как никто другой, ну может вот Сергей может сравниться с, как бы с, с моей коммуникацией с Донбассом получаю кучу сообщений, кучу звонков о том, кто сидит в подвале, кого убило, кого, зах, кого захватили и так далее. И я действительно верю искренне, что вот принятие такого плохого, да, плохого документа, но оно позволит, а, сохранить, самое главное, человеческие жизни сейчас, сохранить как можно больше территории Донецкой области, а может даже и не Донецкая, а может даже и Днепропетровская, Одесса и так далее, поскольку знаете, я часто говорю, вот, если бы наши войска стояли где-нибудь под Петербургом или под Москвой, я бы понимал негодование. Посмотрите на карту АТО месяц назад и посмотрите на карту АТО сейчас. Если в августе я говорил, что Донец будет освобожден там в сентябре-октябре, то после того, как на территорию Донецкой области зашли регулярные российские войска, это реально стало практически невозможно. То есть каким образом сейчас можно освободить Донецк? Вот коллега говорил о том, что мы потеряли украинскую юрисдикцию, но ну, потеряли после этого закона. Так мы ее и не контролировали. У нас не было там ни своей милиции, ни своей прокуратуры, ни своих судов. Если бы это было, и мы сдали, да, но это и так сдано.